Огромный волк похитил маленького ребенка прямо на глазах его отца-пастуха, который от увиденного закричал от ужаса. Но это было только начало, так как через мгновение с небес к ребенку ринулся огромный орел. Эта история началась на бескрайних лугах, где опытный пастух Джек мирно пас большое стадо баранов. Однажды Джек взял с собой на пастбище свою жену Элис с трехмесячным ребенком на руках. Вот только семья не догадывалась, что вскоре рядом с пастбищем будут пробегать несколько голодных волков. Чарли, верный пес пастуха, первым заметил волков на опушке леса и начал грозно лаять на них. А Джек не позволил собаке броситься в атаку на хищников, прекрасно понимая, что стая просто разорвет его питомца в клочья. Пастух приказал Чарли охранять жену с сыном, пока он сам, схватив большую палку, пытался противостоять приближающимся волкам. Несколько хищников бросились на мужчину, но тут же пожалели об этом, получив увесистые удары деревянной дубиной. Вот только Джек не знал, что это был лишь обманный маневр хитрых хищников. Остальные волки в этот момент неожиданно появились с другой стороны пастбища и ринулись прямо к Элис с ребенком. Чарли смело бросился на противников, но быстро оказался на земле, не в силах противостоять матерым хищникам. Элис безуспешно пыталась отбиваться от волков, которые окружили ее со всех сторон. Огромный вожак стаи ловко схватил в зубы маленького ребенка, который был их целью, после чего начал отступать к краю леса. Женщина закричала от ужаса, вместе с мужем глядя на мощного волка, который схватил их сына. Охваченный яростью Джек, не обращая внимания на остальных хищников, которые постоянно пытались вцепиться в его тело, со всех ног бросился за похитителем. При этом сам вожак изрядно устал, так как ребенок был довольно упитанным. Волк остановился у края леса, собираясь передохнуть, а затем скрыться в чаще. Джек немного приблизился, но расстояние между ними все еще было очень большим. Кроме того, мужчине сильно мешали преследующие его волки, которые следовали за ним по пятам, но все-таки не решались напасть, опасаясь большой палки в руке. Пастуха. Понимая, что ситуация безвыходная, Джек остановился, набрал побольше воздуха в легкие и засвистел так громко, что звук разнесся на несколько километров по округе. Через несколько минут в небе появился большой силуэт, который быстро летел прямо к пастуху. Этим силуэтом оказался взрослый орел, который через несколько мгновений сел на землю рядом с Джеком. Пастух со слезами на глазах указал птице на своего беспомощного ребенка, которого похитил злобный волк, а до края леса им оставалось лишь несколько десятков метров. Хищная птица без промедления взмыла в воздух, откуда камнем бросилась прямо на убегающего хищника. Получив мощный удар острым клювом, лохматый похититель взвыл от нестерпимой боли и выпустил из пасти ребенка, который тут же откатился в высокую траву, ощутимо смягчившую его падение. Пока орел смело сражался с вожаком стаи, не позволяя ему приблизиться к лакомой добыче, Джек успел первым добраться до ребенка и крепко прижать его к груди, а следом к ним присоединилась раненая Элис. Семья, наконец, вновь воссоединилась, однако стая волков не собиралась так просто расставаться со своей добычей и вновь окружила людей. Джек приготовился к очередной схватке, понимая, что у них мало шансов уцелеть, даже несмотря на помощь орла, мощный клюв и острые когти которого внушали страх лохматым хищникам. К счастью, на помощь семье пришли несколько пастушьих собак с их владельцами, которые находились поблизости. А их внимание смог привлечь своим громким лаем умный пес Чарли, который помчался за подмогой, как только понял, что им не справиться в одиночку с большой стаей. Совместными усилиями люди и собаки прогнали обнаглевших волков обратно в лес. А орел очень помог, непрестанно атакуя с неба озлобленных хищников. Перед тем, как вернуться в свое гнездо, орел вновь сел на землю рядом с Джеком, который с нежностью погладил птицу по голове, постоянно говоря при этом спасибо. «Спасибо тебе за все, мой друг Аргон». Оказывается, пастух и большая птица уже давно знали друг друга. 3 года назад, когда Джек шел по пастбищу вместе с Чарли, пес что-то заметил на земле. Подбежал к этому месту и начал громко лаять. Подойдя поближе, пастух с удивлением увидел совсем ослабшего птенца орла, который, похоже, выпал из своего гнезда. Мужчина пожалел малыша и забрал его к себе домой. Джеку удалось выходить орленка, которого он назвал Аргон, и растил в сарае рядом с домом. Пернатый питомец очень привязался к своему доброму хозяину, который изо всех сил старался, чтобы Аргон не только вырос и окреп, но и научился хорошо летать, а затем и выживать в дикой природе.
Через несколько месяцев Джек наконец выпустил орла на свободу, который смог отлично адаптироваться к самостоятельной жизни. Но, несмотря ни на что, Аргон часто возвращался к своему приемному родителю и красиво парил над стадом баранов, при этом никогда не нападая на них. Джек сильно скучал по своему воспитаннику и порой подзывал его громким свистом, чтобы угостить аппетитным куском мяса. В тот роковой день пастух догадался позвать на помощь своего пернатого друга, который смело вступил в схватку с волками и спас всю семью Джека, сполна отплатив мужчине за его доброту. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.